미국의 유명한 코미디언이죠. 찰리 채플린이 이런 말을 했어요. И в Америке есть известный комик Чарли Чаплин. 인생을 멀리서 보면 희극인데 가까이 가보면 비극이다 이런 말을 했습니다. Он сказал так: если посмотреть мир издалека, кажется комедия, но если посмотреть вблизи, то трагедия. 성경은 모든 사람들이 고통 속에 살 수밖에 없다라고 표현하고 있어요. И Библия нам говорит так, что все люди живут внутри страдания, нету способа. 그 마태복음 24장 3절로 14절에 보니까 각종 재난과 질병과 많은 문제들로 사람들은 고통을 당할 수밖에 없다 이렇게 나왔어요. И от Матфея 24 главе с 3 по 14 говорится, что люди все проходят через такие страдания. 그러니까 사람들이 나는 요즘 행복해요라고 할 수 있어요. 그런 사람이 있지만 그게 잠깐 그렇다는 겁니다. Да, есть люди, которые говорят, что я счастлив, но все это временно. 그래서 사람들은 불교에서도 그러잖아요. 고통의 바다를 우리는 지금 가고 있는 거다. 이렇게까지 말할 정도로. И даже в буддизме 고통 속에 говорится, что этот человек идет по пути страдания. 디모데후서 3장 1절로 7절에도 그렇게 말하고 있어요. И даже 2 Тимофея в 3 главе с 1 по 7 говорится об этом. 말세가 되면은 서로 고통을 주기 때문에 서로 고통을 준다는 거예요. 그래서 이 고통에서 벗어날 수가 없다라는 겁니다. Говорится, что в последние дни наступит времена чашки, и никто не может из этого выйти. 왜 서로 고통을 주려고 할까요? И почему же люди, каждый проходит через такие тяжелые времена? 뭐 우리가 무슨 사이코패스입니까? 다른 사람 고통 주는 게 즐겁고 그건 아니고요. 서로 행복해 보려고 몸부림을 치지만 그게 본의 아니게 다른 사람에게는 깊은 상처를 남겨준다라는 거예요. Говорится о том, что бывает так, что каждый человек хочет стать счастливым и сам того не понимая дает страдания другому человеку, раны. 사람들 참 신기한 게 뭐냐면요. 서로 자기는 행복해지려고 했는데 행복하려고 했는데 이렇게 힘들고 어렵다 이런 얘기를 하는 거예요. И как ни странно, люди сами хотят стать счастливыми, но в конце концов говорят, что это им тяжело. 결혼을 왜 합니까? 행복하려고 하잖아요. Почему люди строят брак, чтобы быть счастливым? 근데 왜 결혼하고 그렇게들 싸울까요? Но почему же даже после брака супруги ругаются? 그걸 못 견디다가 결국은 또 이혼하는 사람도 또 이렇게 많을까요? А почему также много людей, которые не могут терпеть это и в конце концов разводятся? 자녀를 낳으면 얼마나 예쁩니까? И когда рождается ребенок, насколько он красив? 근데 왜 사람들은 가정에서 부모한테 상처를 받는다고 할까요? Но почему тогда дети говорят, что получают раны от своих родителей? 행복해 보려고 직장에 가잖아요. И они хотят стать счастливыми, поэтому идут на работу. 왜 그곳에서는 그렇게 사람들은 서로 상처를 입을까요? Но если так, почему в этих местах все люди получают от друг друга раны? 행복을 준비하려고 학교를 가는데 왜 그곳에서 서로 그렇게 고통을 당하고 상처를 받을까요? И также дети идут в школу, чтобы быть счастливыми, но почему они там тоже проходят страдания и получают раны? 이걸 설명하기가 쉽지가 않은 거예요. И говорится о том, что нелегко это все объяснить. 이게 이제 사람들은 왜 그럴까? 그 걱정만 하고 할 뿐이지 원인을 잘 몰라요. Многие люди говорят, почему так, но они не знают настоящую причину. 예수님이 마태복음 11장 28절에서 뭐라고 했냐면요. 모든 사람은 수고하고 무거운 짐 속에 좀 눌려 있다 이렇게 얘기해요. И от Матфея 11:28 Иисус сказал, что все люди сейчас несут за собой тяжелый груз. 그러면서 아주 중요한 얘기를 했어요. И он сказал также очень важное. 답이 있다라는 거예요. Говорит, что есть ответ. 내게 오라, 내가 너희를 쉬게 하리라 이렇게 얘기해요. Он говорит, придите ко мне, я сниму с вас груз. 자, 오늘 ма가복음 1장에 보면은 예수님의 사역이 아주 잘 나와 있습니다. И в сегодняшнем кафедральном записании от Марка именно служение об Иисусе говорится здесь. 38절에 보면 이렇게 나오고요. 38절 제 끝절에 보면 내가 이를 위하여 왔노라 이렇게 얘기하거든요. И в 38 стихе, в последнем говорится, «Ибо я для того пришел». 그러니까 예수님이 이 세상에 온 이유를 얘기하는 거예요. Здесь говорит о том, что причина Иисуса, для чего Он пришел в этот мир. 내가 왜 왔을까? 이거죠. Говорится, почему я сюда пришел. 내가 이 세상에 온 이유가 바로 이 고통의 문제를 해결하러 온 거라는 거예요. Он сказал, я пришел на эту землю, чтобы разрешить эти страдания. 자, 그러려면 우리가 먼저 꼭 알아야 될 게 있어요. И если так, у нас есть то, что мы должны знать. 사람들이 겪는 그 고통의 원인이 어디 있는지를 알아야 됩니다. Нужно знать, где же находится причина, почему люди проходят страдания. 자, 오늘 사람들은 여러 가지 일들로 고통을 당해요. И сегодня многие люди проходят через разные испытания. 오늘 29절부터 31절을 보면은 이제
열병으로 고통당하는 사람이 나오고요. И также в 29 стихе говорится, один человек, который имеет за собой болезнь. 32절에서부터 또 이렇게 또 34절 이렇게 보면은 병든 자, 귀신 들린 자 이렇게 나와요. И также с 33 по 39 стих говорится, человек, который имеет также психические 이 болезни. 40절로 45절에 보면은 나병이라는 불치병에 걸려 고통당하는 자 이렇게 나옵니다. И также есть такая болезнь, где человек кровотечением болеет. 이게 예수님이 오셔서 보니까 이 세상의 상황이 어떠냐? 모든 사람은 다양한 문제로 고통당하고 있다는 걸 얘기하고 있는 И 거예요. здесь говорится о том, что после того, как Иисус пришел на эту землю, Он увидел, что многие люди через различные болезни проходят. 우리 지난 3년 동안 얼마나 우리는 또 이 질병 때문에 두려우면서 살았습니까? И последние вот эти 3 года, насколько мы жили среди опасного вируса. 근데 이게 끝난 게 아니에요. 또 다른 바이러스가 또 나올 거라는 두려움을 갖고 있지 않습니까? Но люди имеют за собой такое переживание, что выйдет еще другая 또 болезнь. 그것만 아니에요. 또 수많은 사람들은 우리가 치유받기 힘든 여러 가지 뭐 암이라든지 이런 질병들에 노출돼 있어서 두려워합니다. И также многие люди боятся таких болезней, как опасные такие болезни, как рак. 그것뿐만 아니에요. 또 경제 문제로는 늘 우리는 노심초사하고 살아요. И мы всегда переживаем также о наших финансах. 자, 이 속에 있는 사람들끼리 사니까 서로에게 어떻게 해요? 서로가 서로에게요. 끊임없이 상처를 주고 두렵고 의심해야 되고 이렇게 사는 거예요. И живя внутри этого всего, мы боимся, даем раны другому человеку, и так мы живем. 그러잖아요. 세상에 믿을 놈 하나 없다 이런 말 하잖아요. Мы же говорим, что никому в этом мире нельзя доверять. 그러니까 사람이 옛날에 그러더라고요. 사람이 배신이냐 돈이 배신하지 뭐 이런 식. 이게 뭐 믿을 수 있는 게 없다는 거예요. Раньше говорили, что не человек, а деньги продаются. И потом говорится, что нельзя никому верить. 이것이 바로 이 땅에 그리스도가 와야 할 이유인 겁니다. И это и есть причина, для чего Христос должен был прийти на эту землю. 많은 사람들이 뭐 그리스도를 왜 이렇게 믿어야 되냐고 이렇게 묻는 사람이 있어요. Есть такой человек, который спрашивает, почему нужно верить во Христа? 문제가 없다면 그리스도는 필요 없는 거죠. 사실. Если не было бы проблем, по правде не нужно верить в 우리가 Христа. 아무 문제 없이 나는 행복해요. 그 사람에겐 그리스도는 진짜 아무 의미 없을 거예요. Если у этого человека нет никакой проблемы, то для него Христос никакого значения не имеет. 왜 예수님의 첫 사역에서 이러한 이야기들이 이렇게도 많이 기록돼 있을까요? И почему же с самого начала служения Иисуса такие записи были написаны? 특별히 여러분 자세히 보면 알겠지만요. 이 귀신 들린 사건이라는 얘기가 계속 나와요. 귀신 들린 사건, 귀신 들린. 왜 이렇게 이런 이야기들이 많이 기록돼 있을까요? И как вы сами знаете, почему в Библии так много написано о том, что человек, которого вселились бесы? 나는 옛날에 마가복음 읽으면서 여기 귀신 얘기가 그렇게 많은 줄 몰랐어요. Когда ранее я читал Евангелие от Марка, я не знаю, почему там так много говорится о бесов. 귀신 얘기는 전설의 고향에만 나오는 줄 알았어요. Я думаю, что это только сказки. 우리의 우화에만 나오는 줄 알았어요. Я думаю, что только среди нас мы так говорим. 그 옛날 민화 이런 데서만 나오는 얘기인 줄 알았지 성경에 이렇게 많이 기록돼 있다는 거는 정말 보면 볼수록 놀랍지 않아요? И скажем равно, разве вы тоже не удивляетесь, что очень много написано? 한번 여러분 찾아봅시다. 이 давайте 32절에도요. 모든 병자와 귀신 들린 자 이렇게 나와요. И также в 31 стихе говорится об этом. 34절에도요. 많은 귀신을 내어 쫓고 이렇게 나와요. И также в 33 стихе. 귀신들이 자기를 알므로 그 말하는 것을 허락하지 아니하고 이렇게 나와요. И также говорится про бесов. 39절에도 보니까 뭐라고 나오냐면요. 마지막에 전도도 하고 또 귀신을 내어 쫓느니라 이렇게 나와요. И в 39 стихе проповедовал в синагогах их, изгоняя бесов, говорится. 의외로요. 그 성도님들이 이런 얘기하면 되게 듣기 싫어하는 분들도 있더라고요. И есть некоторые верующие, которым не нравится слушать про бесов. 물론 좋은 말은 아니죠. Конечно, это не хорошие слова. 귀신보단 천사 얘기가 훨씬 듣기 좋죠. Конечно, лучше слушать об ангелах, нежели о бесов. 그러나 문제는 내가 듣고 싶으냐 듣기 싫으냐가 아니라 이게 실제한다라는 걸 성경은 말하고 있는 거예요. Проблема не то, что я хочу или не хочу слушать. Говорится, что Библия нам говорит об этом. 여러분 마귀와 귀신의 차이가 뭔 것 같아요? А в чем разница дьявола и беса? 마귀라고 하는 것은 어떤 의미에서요, 막 그 공중 권세를 잡은 자, 권력을 잡은 자, 약간은 그 범위가 굉장히 그 시스템적이고 한 나라와 세계로 움직이는 그때 사용되어진 단어들은 마귀
이 사단 이런 표현으로 써요. Мы используем слова сатана и дьявол тогда тот, который имеет, господствует в воздухе и имеет власти тьмы. 근데 귀신이라는 단어를 쓸 때는 어디에 국한되는지 아세요? Но знаете ли вы, когда мы используем слово бесы, 개인의 삶에 국한될 때 쓰는 단어가 귀신입니다. именно бесы мы используем тогда, когда это лично к этому человеку относится. 개인에게 일어나는 그 비극과 슬픔과 고통을 설명할 길이 없는 거예요. Потому что нету, что нужно объяснить, почему у человека есть бедствия и страдания, и проблемы. 그래서 귀신의 역사다 이런 얘기할 때는 그 개인과 그 가정에 일어나는 그 비극적인 일들을 볼 때 이건 분명히 영적인 문제가 거기에 개입되어 있는 거야라고 하는 거죠. Когда мы говорим это действие бесов, это говорит о том, что именно бесы, они атаковали вот эту одну семью, и это есть духовная проблема. 이것은 인간이 노력한다고 해결할 수 있는 게 아니에요. И вот это все невозможно разрешить, если человек сам будет 그 стараться. 사람들이 그런 것들을 본능적으로는 아니까 쉽게 말하면 착한 귀신 불러서 나쁜 귀신 내쫓는다 식으로 무속인들 찾아가거나 무당 찾아가는 거예요. И поэтому люди идут к шаманам, к гадалкам. Почему? Чтобы изгнать плохих бесов. 그래서 사실은 이 귀신 역사 뭐 이런 얘기할 때 무당들은 지극히 개인적인 이야기를 주로 합니다. И когда мы говорим действие бесов, именно шаманы про это говорят. 성경에만 인간 고통의 원인을 설명하고 있어요. Но только в Библии говорится о причине страданий человека. 인간 고통의 원인을 성경은 원죄라고 얘기를 합니다. И именно Библия говорит страданию человека, что это первобытный грех. 원죄라는 말은 내 행위와 관련된 게 아니라는 뜻이에요. Первобытный грех это обозначает то, что это не имеет значения моими какими-то поступками 원죄라는 личными. 단어 자체는 영적 문제를 염두에 두고 쓰는 단어예요. Первобытный грех это слово мы используем тогда, когда говорим о духовной проблеме. 이 영적 문제라는 단어에는 사단이라는 영적 존재와 결부되는 이야기들이에요. И именно в чем, что такое духовная проблема, это когда внутри этого состоит сатана. 이 원죄라는 말은 하나님과 관련돼서 나오는 단어들이에요. Именно первобытный грех это то слово, которое взаимосвязано с Богом. 그러니까 인간과 인간 관계에서 일어나는 문제를 얘기하는 게 아니에요. Это не та проблема, которая говорит проблема между человеком. 나하고 누구하고 사이가 안 좋다. 아, 이거 원죄야. 이렇게 표현 안 합니다. 그거는. Если, например, у меня отношения с этим человеком плохие, это не значит, что это первобытный грех. 인간과 하나님과 관계가 분리된 것을 원죄라고 하고요. Первобытный грех это когда человек, который был вместе с Богом, отошел от него. 인간과 사단이 하나가 된 것을 원죄라고 하는 거예요. Здесь говорят, первобытный грех это то, что человек и сатана стали вместе. 원죄는 인간의 그 영적 소속을 바꿨다는 거예요. Говорится, что первобытный грех изменил положение, статус человека. 하나님과 함께할 인간이 사단과 함께하는 소속으로 바꾼 거예요. Человек, который должен быть вместе с Богом, получилось так, что он теперь с 그래서 сатаной. 원죄는 신분이 바뀐 거예요. И после первобытного греха положение, статус человека 하나님의 изменилось. 자녀로 태어난 인간이 사단의 자녀로 된 거예요. Получается, человек, который родился чадом Божьим, стал чадом дьявола. 그래서 이것은 인간이 몸부림쳐서 바꿀 수 있는 게 아니에요. И поэтому это человек сам не может изменить, если будет стараться. 이거를 성경이 그래서 인간은 아무리 몸부림을 쳐도 이 저주 재앙을 고통을 벗어날 수 없다라고 말하는 거예요. И поэтому Библия она без конца говорит, что человек сам не может выйти и разрешить все эти бедствия и проклятия. 그것을 원죄라고 하는 거예요. И мы говорим на это как первобытный грех. 근데 많은 사람들이 그래서 원죄에 대해서는요 굉장히 싫어하죠. 왜냐하면 이거 완전 벗어날 수 없는 고통의 시작이야라고 하니까 일단 듣기 싫고 뭐 거부하고 싶고 외면하고 싶은 거죠. Поэтому многие люди им не нравится слушать о первобытном грехе. 그래서 하나님이 이 문제는 우리가 해결할 수 없음을 아시고 반드시 해결자가 필요하다고 아시고 약속한 것이 구원이라는 단어입니다. И поэтому Бог знал, что мы сами не в силе это разрешить, поэтому Он дал нам обещание как Спасителя. 구원이 뭐냐면요 소속을 다시 바꾸라는 거예요. А что такое спасение? Нужно изменить свое положение заново. 사단의 자녀가 아닌 하나님의 자녀로 다시 가라는 거예요. Теперь больше не чада сатаны, а нужно идти заново вернуться в положение чада Божьего. 그걸 우리가 할 수 없으니까 그거를 해주겠다는 거예요. 누가요? 그걸 할 수 있는 능력자가 와서 Так как мы это сами не можем, кто это сделает, придет тот, который имеет силу. 그분을 성경은 그리스도라고 하는 거예요. Именно Библия нам говорит, что Он является Христом. 그리스도는 우리의 소속을 바꿔주는 분이라는 거예요. Христос тот, который меняет наше положение. 우리의 본질적 상태를 바꿔주는 분이라는 거예요. Именно тот, который меняет нашу сущность. 그 첫 번째 처음의 설명이 뭐냐? 창세기 3장 15절에 있는 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 사단의 머리를 짓밟겠다 이 표현 자체가요
이게 구원이라는 걸 설명하는 이야기죠. Именно в Бытие 3:15 говорит, что придет семя женщины и сокрушит голову сатаны. Это говорится о Спасителе. 그 구원자의 역할 중에 가장 강력한, 가장 중대한 포인트가 뭐냐? 사단에게 잡혀있는 인생의 그 신분과 상태를 바꿔주겠다라는 거. И самая важная роль Бога это то, чтобы изменить положение человека, который находится с сатаной. 그래서 우리가 성경을 보면서 이 부분을 이해 못하면 신앙생활이 하나도 형성이 안 되는 거예요. Если мы это не будем знать, что нам говорит Библия, то наша верующая жизнь, она не сформируется. 그러니까 교회 나와서 착하게 바르게 산다, 양심적으로 산다, 성실하게 산다. 이건 다 듣기 좋은 얘기지만 근본적으로 인간의 고통과 저주와 재앙을 바꿀 수 있는 비밀은 아닌 거예요. Конечно, приходя в церковь, жить добрыми делами, вести себя хорошо, это хорошо, но это не изменит страдания человека. 그러니까 이게요, 우리는 완전 처음부터 태어날 때부터 뭐가 딱 우리 안에 각인돼 있냐면 인간의 모든 문제는 내가 노력하지 않아서, 내가 착하지 않아서, 내가 뭔가를 부족해서 이런 식으로 이게 세팅돼 버렸어요. Когда даже с момента человек, когда уже рождается, у него в голове уже составлено то, что у него не получается, потому что он где-то сделал не так. 그래서 우리는 누구를 볼 때마다 그 눈으로만 보는 거예요. И поэтому, когда мы каждый раз смотрим на другого человека, смотрим такими 너 глазами. 왜 양심적이지 않아? 너 왜 도덕적이지 않아? 너 왜 윤리적이지 않아? 이제 그게 우리에게는 모든 판단 기준으로 세팅됐기 때문에 그 눈으로만 보는 거예요. И мы осуждаем и смотрим только по фактам, почему ты живешь не по совести, потому что с самого начала это у нас в голове. 물론 세상에 이렇게 유지되는 질서를 위해서 필요한 거지만 근본의 문제는 그것은 절대 접근할 수가 없어요. Конечно, это все необходимо для нашей жизни, но это не может близко подойти к основному. 성경은 그렇게 해서는 안 된다고 얘기를 계속하는 거거든요. Библия без конца говорит, что так нельзя. 그래서 제가 그냥 매주마다 주일마다 이 얘기를 해요. 그러면 이게 언뜻 보면은 되게 듣기 싫거나 또는 지루할 수도 있어요. Поэтому я каждое воскресенье без конца говорю об одном и том же. Это может вам как-то надоесть. 저 얘기는 또 들어야 되나 이럴 수 있지만 이게요 근본을 뒤집는 데는 이거밖에 없어요. Вы можете сказать, почему он заново говорит одно и то же, но это именно меняет основную часть. 이 메시지로요 완전히 우리가 세팅돼야 돼요. Вот это послание мы должны скорректировать. 어떤 면에서는요 우리의 신앙생활은 이 메시지 전쟁이에요. В какой-то степени наша верующая жизнь это именно война 성경이 말하는 이 послания. 메시지를 내 속에 각인시킬 거냐 아니면 지금까지 살아오면서 겪었던 들었던 내가 보았던 그리고 늘 그렇게 믿었던 그 메시지가 나를 각인시킬 거냐 이 두 메시지의 싸움이라니까요. Мы ведем такую войну между словом в том, что я буду запечатлевать в себе Божье слово или мирское. 우리가 세상 메시지를 가지고 세상을 살면요 그럴듯한데 서로 상처 주는 것밖에 없어요. Если мы будем жить по словам этого мира, то нет выбора, как мы будем давать друг другу только раны. 어떤 사람의 잘못을 봤는데 이거를 완전히 행동으로만 본다. 그 사람의 행위나 양심과 도덕과 그러면요 그 사람에게 계속 실망하는 나도 상처받는 거고 그 안 되는 상대도 상처받는 거 이게 안 될 수밖에 없어요. Если мы 시작이. будем смотреть на ошибку человека и осуждать его по своим фактам, то это неверующая жизнь. 이 눈이 완전히 바뀌어야 돼요. Нужно изменить такие глаза. 아, 저 사람이 저럴 수밖에 없는 건 하나님 떠나서 마귀에게 잡혔기 때문에 저럴 수밖에 없구나. 그럼 그 사람이 불쌍해 보이고요. 국률해 보이고 그 사람에 대해서 막 실망할 필요가 없는 거예요. 아, 기도해 줘야 되겠구나. 완전히 달라지는 거예요, 관계가요. И нам нужно изменить такие глаза. Мы, наоборот, должны видеть этого человека, что не было выбора, так как он отошел от Бога. Он так 그래야 поступил. 내 마음에 하나님 나라가 임하고 현장에도 하나님 나라가 임하는 거예요. И только тогда во мне и на моих действиях снизойдет Божье Царство. 이 근본적 원리가 이해가 안 되니까 끊임없이 실망하고 끊임없이 낙심하고 갈등하고 계속 그러는 거예요. 이게. И это как нет основного разрешения, поэтому человек, смотря на человека, разочаровывается. 그러니까 이걸 들으면 알 것 같지만 안다고요. 이게 들었다고 한 게 아닙니다. 실제로 상황이 벌어지면요. 다시 옛날로 다시 돌아가요. И вроде бы человек говорит, что он знает, но на самом деле он заново, без конца возвращается назад. 뭔가 또 기대했던 사람이 기대에 못 미쳐 보세요. 믿었던 사람한테 또 배신당해 보세요. 그럼 이게 완전히 그냥 옛날로 다시 돌아가는 거예요. 원망과 불평과 막 분노로 다시 돌아가는 거예요. 이게 안 바뀝니다, 의외로. И попробуйте надеяться на человека, потом вы разочаруетесь, он вас предаст, и вы заново бесконечно будете возвращаться назад, и это никогда не изменится. 7일에 한 번이라도 들어야 그나마 제정신이 좀 왔다 갔다 하는 거지. 그것도 안 듣고 견딜 수가 없어요. 그러면요, 막 일단 내가 내 속에 우라통이 터져서 견딜 수가 없는 거예요. 열 받아가지고. И я 내가 буду 죽는 злиться 거예요, наоборот, 내가. и я буду умирать, а не другой человек. 복음이 아니면요, 남이 어떻게 되기 전에 내가 내 성질에 못 이겨가지고 막 불이 나는 거 속에서 열받고 답답하고 승질나고 막
그러니까 안 되죠. И если не иметь Евангелия, то я буду злиться, и мне будет самому плохо. 그러니까 막 이게 이해가 안 되니까 우상 숭배하는 거예요. 뭐냐 도저히 모르겠다 이거. 그러니까 막 무당 찾아가가지고 이거 어떻게 하면 되겠냐고. 답 안 나옵니다. И так как люди не знают, поэтому многие люди идут к шаманам, чтобы решить это. 원인을 모르면 당연히 답도 틀리게 가겠죠. Конечно, если не знать причину, обязательно человек получит неправильный ответ. 원인을 정확히 알아야 답을 정확히 할 수가 있는 거예요. Нужно знать правильную причину, только тогда можно получить правильный ответ. 사실 여러분 우리가 성경을 읽으면서요, 인간 문제의 원인이 뭐다. 이게 사실 창세기 처음부터 그 얘기 설명하고 있는 거예요. И читая Библию, вы должны знать, что с самого начала, с бытия, с самого начала все это было. 성경에 나오는 수많은 인물들은 그 원인을 정확히 이해한 사람과 원인을 엉뚱하게 이해한 사람이 이야기예요. И Библия — это рассказ о тех людей, которые знают точную причину проблемы и которые не знают. 요셉은 인간 고통의 원인을 영적으로 이해한 사람이고 요셉의 형들은 그렇게 보지 않았던 거예요. И Иосиф, он знал о духовном и знал причину этих 요셉의 проблем, но 형들은 братья его не знали. 요셉의 형들은 자신에게 오는 불리한 여러 가지 어려움이 원인이 뭐라고 하냐면 아버지가 우리 저 동생을 편애하는 그 사랑 때문에 문제라고 생각한 게 이 형들이에요. Именно братья Иосифа, которые считали, что из-за вот этого младшего брата отец так поступает. 그 형들은 문제의 원인을 사람으로 본 거예요. И именно братья Иосифа видели проблему, считая, что это 아버지와 из-за человека. 동생 탓이로. Что они обвиняли младшего брата и 그러니까 своего 답을 отца. 어떻게 찾았어요? 동생을 죽여버려야 되는 거구나. 그래야 이 고통이 없어지겠구나. 그 동생을 죽이는 쪽으로 방향을 잡은 거예요. И они нашли такой братья ответ, что решили убить своего 근데 младшего 나중에 보니까 брата. 동생이 살아있네. А если посмотреть попозже, он живой. 그것도 살아있는 것도 아니고 총리로 살아있어요. Он еще стал премьер-министром. 그 형들은 이제 그때부터 또 다시 제2의 지옥이 되는 거예요 이제. И теперь заново новый ад начался для 야, 저 братьев 동생이 Иосифа. 언제 나한테 우리 복수하면 어떡하지? А что будет, если он теперь будет нам мстить? 아버지 죽을 때까지 시달렸던 게 형들이에요. Именно братья, которые до смерти своего отца переживали. 나중에 요셉이 그 형들이 끝까지 나 안 죽일 거지? 그러니까 통곡하면서 얘기하는데 그 통곡이 어떻게 보면 그 형들의 인생이 너무 비참해서 통곡했을 것 같아요. И тогда братья Иосифа говорили: Иосиф, ты же нас не убьешь. И тогда Иосиф восклицал. 평생을 사람 탓하고서 시달리면서 살아온 그 형들의 인생이 너무 비참해 보이니까 야, 인생을 저렇게 살 수도 있는 거구나. 그래서 통곡한 것 같아요. И ему стало жалко своих братьев, что они так живут печально, поэтому он плакал. 요셉은요, 자기가 가장 비참한 상황인 줄 알았는데 요셉은 시달리질 않아요. Иосиф, когда был на самом низком уровне, он не колебался, 고통의 원인을 거기서 보지 않았기 때문에. потому что он заново изначально знал причину 하나님 떠난 страдания. 사람들의 행위로 봤기 때문에 문제가 안 된 거예요. Это было для него не проблема, потому что он знал, что это проблема человека, который зашел от 나중에 Бога. 형들한테 그러잖아요. 하나님이 나를 당신들 다 도와주고 살리라고 이런 일을 하신 것이다. 이 얼마나 해석이 다릅니까? И раньше, потом он сказал своим братьям, что Бог это специально допустил ради того, чтобы я вас спас. 이 말이 그렇게도 어려울까요? И это же тяжело так говорить. 성경을 보면 이렇게 명확하게 기록되어 있는데도 이걸 이해를 못 한다고요. И даже это все конкретно написано в Библии, люди не 이걸 понимают. 어떻게 해석하는 줄 아세요? Знаете, как они это переводят? 야곱이 인품이 좋아서 그렇대요. 야, 이걸 또 인간적으로 해석을 또 하는 거네. Говорят, потому что у Якова была хорошая индивидуальность, но это все человеческое. 야곱이 인품이 좋아서 그런 게 아니에요. Это не потому, что у Якова хорошая индивидуальность. 그게 인격이 훌륭해서 된 게 Не 아니라니까. потому, что он был каким-то хорошим. 원인을 정확히 본 거예요. Потому что он правильно увидел причину. 원인을 보았기 때문에 그 결과를 다르게 해석한 거예요. Так как он увидел причину, поэтому и заключение было разным. 성도님들, 신앙생활을 한다고 하는 것은 이 눈이 완전히 바뀌어야 되는 거예요. И когда вы ведете верующую жизнь, ваши глаза должны 이 눈 안 поменяться. 바뀌면요, 신앙생활 하는 것 같은데 계속 시달리고 갈등하고 낙심만 되니까요. Если ваши такие глаза не поменяются, то, ведя даже верующую жизнь, вы будете без конца разочаровываться и получать раны. 그래서 예수님이 와서요, 사람들을 보면서 무슨 얘기했겠어요? И поэтому Иисус пришел, и что Он говорил людям? 그 병과 귀신에게, 이게 귀신과 병을 계속 연결시켜서 얘기하고 있잖아요, 성경은요. И Библия нам без конца говорит о той болезни, где связана с бесами. 이때 당시 바리새인들은요, 어떤 사람이 병이 들었다, 어떤 사람이 귀신 들린 것처럼 행동한다, 그러면 원인을 어디다 둔지 아세요? И знаете ли вы, когда в человека вселялись бесы, как фарисеи на это смотрели и говорили? 부모 탓으로 봤어요. Они говорили это 네 по-плохому, 부모가 뭔가 잘못했으니까 이런 일이 있을 거야. что ты такой, потому что ты что-то не 아니면 сделал 본인 так. 탓을 해. 너가 잘못해서 이랬을 거야. Они говорили, потому что ты неправильно сделал. 바리새인들은 끊임없이 문제의 원인을 사람에게 두었다니까요. И фарисеи, они без конца находили причину проблем у 이게 의외로 человека. 안 바뀌는 거예요. И это у них не менялось. 그러니까 끊임없이 사람에게 실망하고 사람한테 낙심하고 그리고 사람 하나 바꾸면 되고 그러니까 끊임없이 사람에 대해서
이 집착이 끝나지가 않다. И поэтому без конца они находили всю причину проблемы у человека и обвиняли. 사마리아 수가성 여자가 왜 결혼을 5번 했을까요? Почему женщина из Самарии 5 раз была замужем? 내 삶의 고통이 그 파트너 잘못 만나서 됐다고 생각하니까 계속 파트너를 바꿔보는 거예요. Она каждый раз меняла партнера, потому что думала, что это из-за него. 5명 바꿔왔는데 다 그놈이 그놈이야. 5 раз она поменяла мужей, все одинаковые. 예수님 그러잖아요. 어떤 인간도 네 남편은 아닐 것이다. И Иисус же сказал, никакой человек не может стать 그 твоим 얘기는 뭐야? мужем. 어떤 인간도 너를 행복하게 못 해줄 거야. О чем это говорит, что никакой человек тебя не может счастливым 거기서 행복을 сделать. 찾으려고 하면 네가 한 40번은 결혼해도 안 될 거야. 이 얘기야. Если ты будешь хотеть находить счастье, то даже если ты 40 раз выйдешь замуж, не найдешь. 나를 만나라 그러잖아요. Он сказал, встретись со мной. 네가 나를 알면 해방돼 벗어나는 거예요. 그게. Если ты познаешь меня, то ты получишь разрешение. 이거는 진짜 영적인 세계로만 이해될 수 있는 단어예요. И это слова, которые можно понять только через духовный мир. 그래서 예수님께서 왜 이 땅에 그리스도로 오셨는지 그 이유를 알아야 돼요. И поэтому нам нужно знать причину, почему Иисус на эту землю пришел Христу. 요한복음 3장 16절에서 예수님 이렇게 얘기하잖아요. И от Иоанна в 3 главе Иисус уже говорит так. 모든 사람들은 이미 영이 죽어 있다. Что все люди уже духовно мертвые. 여러분 영이 죽었다는 얘기는 뭐예요? А что такое духовно мертвые? 사람이 죽으면요 감각이 없는 거예요. Если человек умирает, у него нет никаких чувств. 죽은 건 아무런 감각이 없는 거예요. И у него нет никакого значения. 왜 우리 인간이 이러한 분별이 없냐? 영이 죽었기 때문에 분별이 없는 거예요. Почему так? Потому что у человека дух умер. 분별이 없으니까 영적인 부분으로는 접근 자체를 할 수 없는 거예요. А если человек духовно умер, то он не может близко подойти к духовному миру. 그래서 예수님이 이렇게 얘기하잖아요. Поэтому Иисус говорит так. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь 주님이 오셔서 вечную. 하신 최초의 사역은 뭐냐면 우리 죽은 영을 살려주는 거예요. Самое первое служение Иисуса – это то, что Он спас нас. 영이 살아나야 그때부터 분별이 생기는 거예요. Получается, мы заново ожили, и мы уже начали различать, 야, 말씀을 들어야 하는 거구나. что нужно слушать Божье Слово, 기도를 해야 되는 거구나. что нужно молиться, 예배를 드려야 되는 что 거구나. нужно проводить 믿어야 богослужение, 되는 거구나. что нужно верить. 이런 생각이 생기는 것은요. 영이 살아나야 되는 거예요. Мы так начинаем думать, почему тогда, когда наш дух оживотворяется. 그래서 우리가 죽은 영을 갖다 놓고 죄송합니다. 죽은 영이 영이 죽은 사람을 놓고 막 이렇게 믿어라 저렇게 믿어라 예배 드려라. 그거 굉장히 그 고달프게 사람 괴롭히는 거예요. 그거. Я, конечно, извиняюсь за такие слова, но зачем вы будете говорить без конца человеку, который духовно мертв? 그래서 제일 먼저 할 일이 뭐냐면 그 영을 살리는 거예요. Самое первое, что мы должны сделать ради этого человека, спасти его, эту душу. 예수님 안에 생명이 있어요. Внутри Иисуса есть жизнь. 그래서 영접하는 순간 그래서 요한 1세 나오잖아요. 믿을 때 너에게 생명이 있음을 알지 못하느냐. 믿으면 생명이 들어가요. И поэтому от 1 Иоанна говорится, когда вы начинаете верить, вы получаете новую жизнь. 여러분 정말 예수가 그리스도라고 믿어질 때부터 내 안엔 생명이 들어오면서 영적인 부분에 세계가 눈이 열리기 시작하는 거예요. И когда я действительно буду верить в Иисуса Христа, то тогда во мне появится новая жизнь, и я начинаю видеть духовный 그래서 мир. 제일 먼저 할 게 뭐냐면 정확하게 복음을 설명해서 영접시키는 것부터 해야 돼요. И в самом начале мы должны сделать ради человека, должны конкретно передать о благой вести, об Евангелии, и сделать так, чтобы он 그러면 понял Христа в свое 그때부터요 сердце. 성경 말씀이 이해가 돼요. И с того момента этот человек может понимать словами Писания из 저런 Библии, 얘기구나. 이렇게. что оказывается это так. 왜 그 성도님들이 또 렘넌트들이 신앙생활하면서 말씀 들으면서 힘든 사람들이 있거든요. Есть такие верующие ремнанты, даже когда слушают Слово Божие, им тяжело. 그냥 와서 앉으라니까 앉아는 있는데 정말 미치겠다. 막 언제 끝나냐. 막 이런 이제 왜 그러냐면요. 그 영적인 부분이 이해가 안 되면요. 그 얼마나 지루하고 따분하겠어요. Они, приходя сюда, так как духовный мир у них не открыт, поэтому они говорят, так скучно, почему так? 여러분이 물리학에 대해서 하나도 이해 안 되는데 물리학 교수가 물리학 강의를 해보세요. 이 앞에서. Попробуйте, если вы ничего не знаете об биологии, вам будет здесь говорить про 막 биологию. 그분은 막 흥분해가지고 막 물리학에 막 여러 가지 공식들을 설명. 여러분이 하나도 못 알아듣는 앉아 있으면요, 그 1시간 앉아 있으려면 어떻게 앉아 있어요? А что будет, если вы ничего не будете знать о физике, но он будет вам говорить без конца 아니, о 그 사람이 своей 서울대 физике? 출신이고 그 사람이 하버드를 나왔어도요, 여러분 졸려서 죽을 거예요. 이거 언제 끝나는 거야? 하나도 못 알아듣으니까
그런 거예요. Даже если он будет выпускником из Гарварда, вам будет говорить об этом, если вы не знаете, вам будет только скучно. 하나도 못 알아듣는 걸 듣는 건 그만큼 어려운 거예요. Настолько тяжело слушать то, что ты не понимаешь. 영적인 이 비밀을 모르고 앉아서 듣는다. 내가 볼 때 물리학 강의 듣는 것보다 더 힘들 거래요. Если человек сидит здесь и не понимает о духовном, то это одно и то же, как он и физику не понимает. 그래서 하나님은 우리에게 그리스도를 통해서 가장 먼저 그 영을 살려주시고. И поэтому Бог нам дал Христа, чтобы через Него спасти одну душу человека. 그러면 두 번째 우리가 깨닫는 게 있어요. И есть второе, то, что мы осознаем, 아, 내가 사단에게 잡혀 있었구나. что я был, оказывается, захвачен сатаной. 아, 귀신의 역사가 이렇게 우리를 삶을 개입해 왔구나. Оказывается, сатана так вошел в жизнь человека. 이 부분이 보이는 거예요. И человек начинает видеть это. 그래서요, 이게 분별이 생겨야 빠져나올 수가 있는 거예요. И нужно уметь различать, только так можно выйти из этого всего. 요한에서 3장 8절 이렇게 얘기하잖아요. И от 1 Иоанна 3:8 говорится так, 죄를 짓는 자마다 마귀에게 속하나니 이렇게 나와요. что каждый, кто грешит от дьявола, 그러니까 하나님 떠난 사람은 소속 자체가 마귀에게 잡혀 있었다라는 거예요. и человек, который уже отошел от Бога, он охвачен дьяволом. 여러분, 마귀에게 잡혀 있다면 어떻게 되겠어요, 삶이? А если человек захвачен дьяволом, что он должен сделать? 재앙을 받을 수밖에 없는 거예요. У него нет выбора только так, как получить эти бедствия. 고통을 당할 수밖에 없는 거라니까. И нет выбора, как только проходить через страдания. 염려, 불안, 근심, 걱정 속에 살 수밖에 없는 거라니까. И у него нету такого, что он должен жить всегда в переживаниях, страданиях, 허무와 беспокойстве. 불안, 초조 속에 있을 수밖에 없는 거예요. И у него нет выбора, как только жить внутри страха. 그래서 이 부분을 해결해 주려고 주님이 오신 거예요. И поэтому Господь пришел, чтобы разрешить это. 그래서 사도행전 10장 38절 이렇게 얘기하잖아요. И поэтому от Деяния 10:38 говорится. 하나님이 나사렛 예수에게 성령과 능력을 기름 붓듯 하셨음에 그가 두루 다니며 선한 일을 행하시고 마귀에게 눌린 мо든 사람을 고치셨으니 이는 하나님이 함께 하셨습니다. 이렇게 나와요. Как Бог Духом Святым и силой помазал Иисуса из Назарета, и Он ходил, боготворя и исцеляя всех. 마귀에게 눌려 있는 것을 발견하고 빠져나오기 시작한다는 거예요. И Он сделал так, что находил тех, которые одержимы дьяволом, и делал так, чтобы они вышли из этого. 그뿐만 아닙니다. 이 이렇게 только это. 시달리면요 반드시 찾아오는 것이 질병이에요. И когда человек начинает страдать в этом, то к нему приходят болезни. 의사들이 그러잖아요. 그 질병의 원인을 모를 때 꼭 하는 말이 있어요. И есть слова врачей, которые говорят, когда не знают причину болезни. 이걸 뭐라고 하냐면 만병의 근원이라고 하더라고요. Они говорят, что это причина это такого-то, 스트레스. что это стресс. 스트레스를 만병의 근원이라고 해요. Говорят, что именно стресс является причиной всех болезней. 사람이 시달리고 염려하고 근심하고 걱정하면 반드시 질병이 따라와요. Если человек будет всегда находиться в беспокойстве и в переживаниях, то обязательно к нему придут болезни. 일단 저는 이렇게 근심과 걱정을 만약에 하면 제일 먼저 따라오는 것이 소화불량이더라고요. И когда я начинаю о чем-то переживать и получать стресс, то я не могу переварить 여러분 переваривать 음식 пищу. 먹고 기분 나빠 보세요. 얹혀요. Попробуйте, покушайте, а потом вам будет плохо, ваше 음식 잘 настроение. 먹고도 막 걱정이 되고 염려가 되면 소화가 안 된다니까. Если вы будете кушать, но вы будете всегда в беспокойстве и переживаниях, то вы не сможете переварить пищу. 그 암 걸린 사람들의 거의 많은 의사들은요. 분명히 말 못할 스트레스를 가지고 있었을 것이다. Многие люди говорят, те, которые болеют раком, есть у этого человека то, что стресс, который он не может никому сказать. 그러니까요. 사실은 뭐 음식을 잘 먹어서 암 안 걸리는 게 아니에요. 어떤 사람이 헬스하고 막 몸이 엄청 좋은데 암 걸리더라고요. 건강 관리 위해서 한 거가 나쁜 건 아닌데 그의 영과 마음이 무너져 버리면 다 무너지는 겁니다. Попробуйте жить здоровой жизнью, но несмотря на это, если душа будет разрушена, то болезнь придет. 그 주님이 오셔서 한 게 뭐냐? 그 질병을 치유해 주셨다. И поэтому Господь пришел, чтобы исцелить эту 여러분 болезнь. 복음을 알고 정말 행복해지면요. 가장 먼저 그 질병에서 일단 해방된다고 봐야 돼요. Если вы будете знать Евангелие, можно сказать о том, что вы выйдете из этих болезней. 그래서 의사가 약 줄 때 꼭 이런 얘기 하잖아요. И когда врач дает нам лекарства, приписывает, он говорит нам так. 선생님 아무 걱정하지 마세요. 반드시 낫습니다. 그 확신을 막 주는 의사, 이 의사가 정말 훌륭한 의사예요. И самый достойный врач тот, который уверенно дает, приписывает 의사 중에 최악의 лекарства. 의사가 있어요. Есть самый худший врач. 아, 나을런지 모르겠어요. 그러면 그 환자는 100% 죽습니다. Он говорит, не знаю, выживете ли вы, то
этот пациент обязательно 아니, умрет. 마음의 확신도 소망도 안 줘버리세요. 그래서 제일 중요한 거예요. 그 생각의 생각 И 사실은. поэтому у человека самое важное – это его мысли. 그래서 우리 보고 저는 마음과 생각을 주님이 지켜주시겠다. Поэтому мы же говорим, что вашу душу и сердце будет хранить сам Бог. 여러분이 정말 하나님 자녀가 맞다면 걱정할 게 하나도 없어요. Если вы по правде являетесь Божьими чадами, вам не нужно ни о чем переживать. 우리의 질병까지도 주님은 치유하신 줄로 믿습니다. Я верю, что даже нашу болезнь Господь исцелит. 그래서 복음이 정확히 뭐냐라고 한다면 사망에서 생명으로 옮기는 걸 말하는 거예요. И если так, что такое Евангелие? Это то, что из смерти мы переходим в жизнь. 복음이 뭐냐면 사단에게 눌린 자가 해방되는 거예요. А что такое Евангелие? Человек, который был захвачен сатаной, получает разрешение от его рук. 복음이 뭐냐? 참다운 행복과 감사를 누리는 거예요. А что такое Евангелие? Это наслаждаться истинным спасением и 복음이란 благодатью. 단어 자체가요. 한자 복음이란 단어가 그게 뭐죠? 복된 소식이란 뜻이에요. Именно по китайскому иероглифу Евангелие это обозначает благая весть. 그러니까 여러분에게 그리스도가 행복해야 돼요. И поэтому Христос, вы должны быть счастливыми. 그리스도는 우리에게 행복이라고 하는 것을 주는 근원이라는 거예요. Потому что Христос тот, который дает нам это счастье. 그 그리스도를 알면서도 행복하지 않다면 지금 복음이 잘못 이해된 거예요. Если вы даже зная Христа несчастливы, значит вы где-то неправильно поняли об Евангелии. 그러니까 생각해봐야 돼요. 아, 내가 복음을 아는데 왜 나는 염려가 걱정되지? 뭐 복음을 잘못 이해했거나 복음 이해 안 됐거나 둘 중에 하나 아니겠어요? Подумайте сами, почему вы, зная даже это, переживаете? 세상에 오신 그리스도가 우리에게 보여주신 게 있습니다. И есть то, что тот, который пришел на эту землю, Христос показал нам. 오늘 마가복음 1장 31절에서 이렇게 얘기하잖아요. Он сегодня ко второму Писанию в 31 стихе говорит 나가 так. 그 손을 잡아 일으키시니 열병이 떠나가고 여자가 그들에게 수종드니라 이렇게 나옵니다. И говорится, что и болезнь исцелилась. 그리스도는 완벽한 치유자라는 거예요. И Христос, Он истинный исцелитель. 여러분 그리스도 안에 있다면 어떤 질병도 어떤 문제도 해결되는 줄로 믿습니다. И я верю, что если вы со Христом, то всякая болезнь вы получите на это 그 исцеление. 32절로 34절에는 귀신을 내어 쫓는 모습을 보여주셨어요. И с 32 по 33 стих говорится о том, что как Он изгонял бесов. 우리도 알지 못한 귀신이라는 역사 자체, 귀신이라는 것 자체가 뭐예요? 안 보이는 대상이거든요. Именно действие бесов это невидимо нашим глазам. 원인을 알 수 없어. 그러나 우리에게 고통을 주는 거예요. Мы не можем знать причину, но оно без конца нам дает страдания. 사람들이 이걸 갖다가 운명사주 팔자라고 하거든요. Многие люди говорят, что, наверное, это судьба. 아, 내가 이거 왜 이런 일이 나에게 있을까? 이 그냥 귀신의 역사라고 봐야 돼요. И это действие бесов, они говорят, почему я прошел через это? 그것을 내어 쫓는 능력이 그리스도 안에 있다. И именно во Христе находится сила, чтобы изгонять 여러분이 бесов. 정말 그리스도를 누리면 우리도 알지 못한 운명사주 팔자의 저주에서 해방되는 줄로 믿습니다. Я верю, что если вы по правде будете наслаждаться Христом, то вы выйдете из своей судьбы. 세 번째는요. 마가복음 1장 35절에요. 주님이 기도하는 모습이 나와요. И в 35 стихе есть место, где Господь сам молится. 여러분, 이 기도는 사실 그 인간에게 주어진 특권이거든요. По правде, молитва – это особенность того, что было дано человеку. 엄밀하게 말하면 예수님은 기도할 이유가 없는 분이에요. Другими словами, и у Иисуса нет причин молиться. 그렇잖아요. 아, 당신이 하나님인데 왜 굳이 기도가 필요하겠습니까? Он же сам является Богом, зачем ему молиться? 그런 생각 안 해봤어요? Вы не думали так? 기도는 자신의 한계를 뛰어넘는 건데, 아이 한계가 없는 그리스도가 뭐하러 기도했을까? Христос, который не имеет грани, зачем он тогда молился? 그것은 우리에게 기도의 본이 되어 주신 거예요. Он специально показал нам о молитве. 아니 그리스도도 기도했는데 우리가 기도 안 한다? 그야말로 어불성설이지. Даже сам Христос молился, а мы не молимся. Разве это нормально? 주님이 기도했는데 우리가 안 하고 있으면 도대체 뭘 믿고 안 하는 거예요? Даже сам Господь молился, а мы не молимся. Что мы тогда делаем? 뭐 본인이 뭐 거의 그리스도의 수준이 있습니까? 그거 아니잖아요. Вы что, на уровне Христа находитесь? Это же не так. 그래서 요한복음 16장 24절 이렇게 얘기하잖아요. И поэтому от Иоанна говорится так. 지금까지는 너희가 내 이름으로 아무것도 구하지 아니하였으나 구하라 그리하면 받으리니 너희의 기쁨이 충만하리라. До ныне вы ничего не просили во имя Мое, просите и получите, чтобы радость ваша была 정확히 совершена. 말하면요. 예수 그리스도는 기도 응답의 핵심입니다. Другими словами, Христос – основная часть того, что 우리가 подавать нам ответ. 그리스도라는 비밀을 알고 기도한다.
반드시 응답 받을 수밖에 없어요. Если мы, зная тайну Христа, будем молиться, то мы обязательно получим ответ. 예수님께서 기도하는 이유가 뭐겠어요? Почему причина в том, что Христос молился? 내가 기도의 주인공이라는 거예요. Он имел в виду, что он является хозяином 내가 молитвы. 기도 응답의 핵심이라는 거예요. Он хотел сказать, что он является основной частью ответа на молитву. 너와 나의 만난 통로가 기도라는 거예요. Что именно молитва, которая встретит меня и тебя. 성도가 기도하지 않는다면 그리스도의 능력과 축복을 받을 통로를 막아버리는 거예요. Если верующий человек не будет молиться, он сам будет останавливать, закрывать свои двери для благословения. 그 다음에서 마가복음 1장 38절로 39절 이렇게 말씀합니다. И после этого также от Марка с 38 по 39 стих. 여러 회당에서 전도하시고 또 귀신을 내쫓느니라 이렇게 나와요. Он говорит им: пойдем в ближние селения и города, чтобы мне и там проповедовать, ибо я для того пришел. 여러분 복음을 전하는 것이 가장 확실한 현장을 정복하는 방법이에요. И проповедование — это наилучший способ на местах действия. 복음을 전하는 것 외에는 바꿀 길이 없어요. А кроме проповедования невозможно изменить. 여러분 이러잖아요. 저 인간 귀신 들렸냐? 왜 저렇게 저래? 그거 바꾸는 방법 딱 하나예요. 복음 전하면 돼요. Вы же говорите, почему этот человек так делает, как будто в него вселились бесы, но через Евангелие вы можете его изменить. 여러분 귀신을 표현을 뭐라고 나오죠? Как здесь говорится про бесов? 그 1장 23절 이렇게 나와요. 1 глава в 24 стихе. 마침내 그들의 회당에 더러운 귀신 들린 사람 이렇게 나오거든요. Здесь говорится: оставив, что до ныне Иисус Назарянин. 성경을 잘 보시면요, 이 귀신이란 단어가 정말 여러 군데 나와요. И здесь в Библии несколько раз говорится про бесов. 근데 여기에 보면 특징이 뭐냐면 더러운 귀신이에요. Но здесь говорится грязный бес. 그리고 이 귀신이 가장 무서워하는 게 있어요. И есть то, что больше всего, чего боится бесы. 24절 한번 읽어보세요. 24 стих. 나사렛 예수여 우리가 당신과 무슨 상관이 있나이까 우리를 멸하려 왔나이까 이렇게 나와요. Говорит: оставь, что тебе до нас, Иисус Назарянин, ты пришел погубить нас, знаю тебя. 이 귀신이요 그리스도 이름만 들으면 우리를 아주 멸하려고 온 분이구나 이렇게 두려워할 만큼 대단한 대상이 그리스도예요. И именно Христос тот самый большой, который имеет большую власть, что даже сами бесы боятся. 자 그렇다면 우리 현장에 나오는 그 더러운 귀신, 그 악한 현장의 문제, 고통을 해결하는데 가장 확실한 게 뭐겠어요? Если так, на наших местах действиях самое точное это что? 마늘 갖다 단다고 나가지 않아요. Бесы уходят не потому, что мы их запугиваем, 팝 갖다 뿌린다고 되는 게 아니에요. запугиваем солью или 주문해 온다고 чесноком, 되는 게 아니에요. или не потому, что мы загадываем, 가서 부적 붙인다고 되는 게 아니에요. или не потому, что мы ставим какие-то 그리스도의 이름이 선포돼야 обереги. 돼요. Только через Христа. 복음을 전하면 돼요. Можно проповедовать об Евангелии. 그래서 주님 말하잖아요. 복음을 전하시고 또 귀신들을 내어 쫓느니라. 이것은 거의 당연히 나타날 수밖에 없는 결과를 기록해 놓은 И 거예요. здесь говорится о том заключении, что через проповедование изгоняли бесов. 그래서 우리가요 세상을 복음화하고 세상을 바꾸는 방법 중에 가장 최고의 방법이 뭐겠어요? И поэтому самый лучший способ изменить этот мир — это что? 현장에 복음 전환 시스템 세우는 거예요. Это поставить на местах действия ту систему проповедования. 저는 현장을 보면서 여러분이 당황할 이유도 하나도 없다. И смотря на ваши места действий, вам не нужно переживать. 걱정할 이유도 없다. И вам не нужно беспокоиться. 염려할 이유도 없어요. И нету о чем 복음을 бояться. 전해 보세요. Попробуйте проповедовать. 조용히 현장에 하나님 나라가 임해요. И постепенно на этих местах действия будет происходить Божье 현장에 Царство. 조용히 변화가 일어나요. И постепенно на местах действия будут происходить изменения. 죽음의 어둠의 그림자가 떠납니다. И именно тьма и силы тьмы 그 уходят. 현장에 생명이 일어나기 시작해요. И на этих местах будут движения жизни 그 начинаться. 안에요 감사의 꽃이 핀다니까요. И именно в благодарности будет расти 행복의 цветок. 열매들이 열리게 돼 있다니까요. И вы будете получать плоды счастья. 그래서 복음 전하셔야 돼요. И поэтому вы должны проповедовать. 여러분이 걱정하는 현장 바꾸는 방법은 딱 하나예요. 기도와 전도입니다. Только один способ изменить место действия, о котором вы переживаете, это проповедование 다른 и 건 молитва. 절대 안 돼요. А что-то другое не нужно. 여기에 우리의 삶의 방향을 맞추시길 주여름 축원합니다. Именем Господа желаю, чтобы вы свою жизнь направили в это место. 자, 말씀을 했습니다. Дам заключение. 이 땅에 오신 그리스도를 어떻게 우리는 확인할 수 있을까요? А как мы можем проверить Христа, который пришел на эту землю? 지금 우리와 함께 하시는 그리스도의 역사를 어떻게 우리는 알 수 있을까요? И как мы можем знать действие Христа, который пришел на эту землю? 말씀으로 알 수 있는 겁니다. Мы можем его познать только через Божье 그죠? Слово. 복음의 말씀 외에는 이 영적 세계를 알 수 있는 것이 없어요. Потому что кроме слова Евангелия нету пути, чтобы познать духовный мир. 여러분이 하나님의 말씀을 들을 때 오늘 또 뭐 이 축복된 자리에서 함께 이 말씀을 나눴는데 이 말씀을 들으면요 이 영적 세계가 그렇구나 깨달아지는 겁니다. 왜냐 이 말씀은 그리스도를
나타내는 그리스도를 설명하는 최고의 방법이기 때문에 그래요. Потому что именно Божье Слово, у Божьего Слова есть наибольшая сила, чтобы дать вам осознание. 요한복음 1장 1절에 전 말씀이 육신이 우리 가운데 왔다 그러잖아요. А Иоанна 1:1 говорится, что Слово стало плотью и посреди нас. 그리스도 자신이 사실은 말씀이었던 거예요. И Христос, Он сам являлся Словом. 그래서 말씀이 깨달아질 때 우리는 그리스도를 가장 정확히 알게 됩니다. И когда мы начинаем понимать Слово, мы конкретно начинаем хорошо знать о Христе. 두 번째는 기도를 통하여 확인되는 겁니다. Второе, через молитву. 여러분 예수 그리스도의 이름으로 기도해 보세요. Попробуйте молиться именем Иисуса Христа. 야, 지금도 주님은 나와 함께 하는구나. 확인될 겁니다. Вы начинаете сами уже видеть, что, оказывается, Господь вместе со мной. 근심과 염려, 걱정을 내려놓고 기도하시기 바랍니다. Оставьте свои переживания, а только молитесь. 그리고 복음을 전하는 전도의 현장으로 들어가 보세요. И идите на место действия проповедования. 전도를 해봐야 하나님이 살아있구나. 그리스도가 역사. 그걸 확인할 수 있어요. Потому что через проповедование вы можете познать, что, оказывается, Бог, Он живой и действует. 어떤 사람이 그러더라고요. 전 뭐 이런 이론 저런 이론 이런 학설 저런 학설 듣다 보니까 안 믿어진다는 거예요. 이 복음이. И какой-то человек говорит, что я не могу верить в Евангелие, потому что там все запутано. 안 믿어지는 겁니다. 당연해요. 안 믿어져요. 절대 안 믿어질 겁니다. Конечно, вы не будете верить. 믿어지는 최고의 현장이 어딘 줄 아세요? Наилучший способ, чтобы поверить, это где? 가서 일단 전도해 보세요. Попробуйте пойти и 복음 проповедовать. 전해 보세요. Попробуйте передавать Слово. 희한하게요. 완전히 절망 속에 있던 완전히 인생 포기했던 사람, 복음 듣고 살아나는 걸 보면요. 야, 하나님이 살아계시구나. 그거 알게 될 겁니다. И, как ни странно, через человека, который был в разочарованиях и опустил свои 현장은 руки, 죽어도 он 안 начинает 들어가면서 안 믿어진다. оживаться. 안 들어가서 안 믿어지는 거예요. Вы не верите, потому что вы даже не шли на эти места действия. 아니, 저도 그렇게 처음부터 제 믿음이 뭐 막 믿어졌겠어요. Что, разве я тоже с самого начала имел хорошую веру? 제가 언젠가 성도님들하고 그 얘기했지만 초창기에 진짜 막 좀 이렇게 귀신 들린 사람 참 많이 만났어요. И в начале своего служения пасторства я очень много встречала людей, которые были одержимы бесами. 그게 하나님이 저에게 그때 당시 보여주셨던 현장인 것 같아요. И в то время, наверное, Бог именно мне показал эти места действия. 지금은 다르게 우리 수준 높은 분들을 만났지만 옛날에는 이상하게 꼭 귀신 들린 사람들을 계속 만났어요. Вот раньше, давно, я, как ни странно, встречал таких странных людей. 뭐 눈깔 귀신도 받고 내가 막 하여튼 여러 가지 그런 사람 많이 만났어요. И я много видел таких людей, в которого вселились бесы. 뭐 할아버지 귀신, 아이 귀신, 뭐 이런 거 계속 제가 꼭 대화도 막 하고 그랬다니까요. И что я даже в одного ребенка, в одного дедушка вселились бесы, я разговаривал с ними. 놀라운 것은 복음을 전해 보면 압니다. Как ни странно, если вы будете проповедовать, вы узнаете сами, 이건 어떤 학설도 어떤 이론도 어떤 주장도 되는 게 아니고 오직 복음으로만 되는 거예요. что никакая наука не изменит, а только через Евангелие вам можно. 왜 우리는 오직 복음해야 하는지, 왜 그리스도를 전해야 되는지 확신이 와요. И вы начинаете иметь уже вес, почему мы должны верить в Христа и иметь 뭐 Евангелие. 이런 학자들, 저런 학설, 저런 이론가들이 얘기합니다. 뭐 신이 어디 있냐 어쩌고. 그냥 저렇게 얘기하는구나, 저렇게 할 수도 있겠구나. 저는 그냥 듣습니다. Многие ученые говорят, где Бог, зачем в Него верить, но я просто прослушиваю. 딱 한 가지, 영적 세계를 전혀 모르는 헛소리구나. И я в одном уверена, что этот человек не знает духовное, поэтому так. 영적 세계는 학문으로 설명할 수 있는 세계가 아니에요. Потому что духовный мир его нельзя объяснить через науку. 복음을 전해봐야 돼요. Нужно проповедовать Евангелие. 여러분이 현장에 5기초 해보세요. И на вашем месте действия постройте 5 основных 사람 действий. 만나는 사람 복음 전해보세요. С кем вы встречаетесь, передавайте слово. 그 사람에게 말씀으로 힘줘 보세요. И через слово давайте ему силу. 그 현장에서 어떤 역사가 일어나는지 한번 보게 될 것이에요. И вы увидите, какие действия будут происходить на этих местах. 그렇다면 예수님이 왜 세상에 오셨는지 말 안 해도 알게 됩니다. И если так, даже не говоря, почему Христос пришел на эту землю, вы сами узнаете. 그 예수님이 우리의 가정에, 우리의 현장에, 그리고 이 땅에 유일한 답일 수밖에 없다는 것을 고백하게 될 것입니다. И вы начинаете исповедовать, что именно Христос является единственным вашим ответом в вашей жизни, в вашей 기도하겠습니다. семье. Помолимся. 하나님 Бог, 감사합니다. мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀 붙잡고 다시 한번 우리가 오직 그리스도의 비밀을 붙잡고 현장 살리는 축복을 누리게 И 하옵소서. дай сегодняшнее через слово наслаждаться и хватиться только за ответ Христа. 우리 가정에 하나님 나라가 임하게 И 하옵소서. пусть на наших семьях сидит Божие 내가 Царство. 있는 모든 현장에 이 복음으로 인하여 흑암이 떠나가고 생명이 살아나고 하나님의 놀라운 나라가 임하는 역사를 보게 하옵소서. И дай через действие, через Божье Слово увидеть именно действие 예수 그리스도 Бога. 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.